Всем здравствуйте, дорогие наши зрители. У нас сейчас утро и уже просто печет. Я вышла к черешне. Кирочка, привет. Привет, Марго ловлю. Ты Марго ловишь, это кошечка? Кошечка моя. Вот, так что иду с утречка прям к черешне, ребята. Я сегодня планы такие себе настроила. Думаю, кума пойдет на работу, а мы с Кирой пойдем в парк. У нас очень здесь красивый парк. Но по такой жаре я не пойду, потому что очень сильно жарко. Так кума клубнику высадила. Ну, говорит, только вот посадила. Видите, ягодки есть. Но очень мало. Она говорит, она еще. Это уже на следующий год будет клубника. Вот. А это смородина. Это еж, там мне говорила кума. Вот еще один кустик. Я у нее вчера спрашивала. Она говорит, это еж там. Вот. Еще зеленого. Вот. И черешня. И черешня, ребят. Смотрите, я вам вчера показывала, и сегодня я не могу просто нарадоваться. Ее сколько много на каждой ветке. Вы посмотрите, что делается. И у меня кума говорит, мы ее срываем, а она не заканчивается просто. А у нас в Киеве, я читала там в группе, домашняя черешня 100 гривен килограмм. Говорю, кума, обрывай черешню и продавать на Киев. Она говорит, я и так с работы не вылажу, мне еще только черешню осталось продавать. Говорит, я ее раздаю и соседям, всем, кто хочет. Красота такая. Трактор едет, трактор, дыр-дыр-дыр. Тракторист поехал. Много косить. Кума говорит, очень много косить. Говорит, я только заканчиваю всю эту площадь косить, и вновь трава вырастает. Но она там людей нанимает, платит. Но вот это, чтобы во дворе покосить, 1100. Она говорит, а буквально где-то 2,5 недели, и трава вновь начинает расти. Ничего она не садит, огород никакой, говорит, у меня нету времени. Она и так на 2 работах, бедная. Но ей нравится жить в доме. Они переехали жить в дом. Он говорит, да, много работы. Вот. Но, говорит, я вот в квартире задыхаюсь, не могу. А я, ребята, наоборот. Да, хорошо приехать в гости. Хорошо погостевать, побыть, да, покушать вот черешню, но жить возле дома нет. Работы очень много. Кума нарвала мисочку черешен. Вы знаете, я сегодня с утра встала, прям к черешне пошли с кумой, налопались, прям с дерева. Вот это первые ягоды, которые я не мыла, я просто их срывала с дерева и ела. Это еще такие вкусняшки нажарили, солененькие они, вкусные. Очень сильно жарко, ребят, ничего кушать не хочется. Я вот с утра черешни поела и все, и больше ничего, одну воду пью. Это Кира клубничку не доела с сахарком. Черешня, конечно, обалденная. Это кума ушла на работу в салон. И еще большой пакет нарвала там девочкам, ну, с которыми она работает. Она говорит, уже сколько пораздавали эти черешни. И мама ее там соседям раздавала. То есть, ну, очень много. А в этом году, она говорит, просто ветки обламливались. И еще их много. Мы сегодня вышли, а там вот нужно лестницу ставить. Но я вам покажу. Я вчера вам показывала, их там нужно обрывать. Вот они сейчас, знаете, в самом соку таком. Черешня, конечно, шикарная просто. Аппетит вам нагнала, дорогие наши зрители. Это из дому кофе с собой привезла. Елена, даже вас здесь вспоминаю, у кумы.
потому что у меня Наташа пьет с кофеином. Я ж без кофеина, поэтому кофе со мной ездит везде. Это наша с Кирой спальня. Нам кума обустроила. Ну, здесь кума спит, но она пошла к Даше в комнату. Она, видите, вот такая кроватка. Говорит, кума, я вам новую постельку застелила. Кума, зачем? Нам можно и старенькую, ну, что на нее смотреть. Вот и мишки поставили Кире. Мы уже свои пакеты там разложились. Здесь тоже такие обои, видите, в цветах. У меня дома такие мелкие красные цветы, а здесь такие вот. Так что у нас и спальня такая хорошая, яркая, для Кирочки как раз. И кума нам полотенечко. Это я уже свою футболку сложила. Не сложила, а кинула. Сейчас уберу. И полотенечко нам и для лица, и для ног, и для тела. Полностью, говорю, кума, ты нас принимаешь как в отеле. Что мы с Кирочкой проживаем в такой вот спальне. Есть ролет. На ночь мы закрываем. Потому что когда солнышко встает, и в комнате уже светло. Хотя мне это не мешает. Кира у меня не любит. Вот утром, когда светло, она просыпается потом. Поэтому мы сегодня закрывали ролеты, но было так жарко, ребята, в комнате. Вот. А кума говорит, что есть и москитные сетки. И, может быть, с ней мы сегодня поставим, чтобы открыть окно, чтобы воздух поступал. Потому что под утро у меня аж, я не знаю, давление упало, прям голова окружилась. Потому что без москитных сеток, Наташа говорит, комары прям летят роем. Потом же обкусают. И хотела вам также показать, я не помню, я показывала вам или нет, это у кумы мы были почти год назад, какой кума сделала камин, ребята, сама. Она мне перед Новым годом его прислала, я вообще обалдела. Я говорю, ты что, сама его сделала? Она говорит, да, все купила, все материалы, и сама все вот это она там, я не знаю, сбивала, склеивала. Вот такая вот столешница. Вот, это, по-моему, ДСП. И она обклеила вот такой вот бумагой. Здесь, видите, такая бумага, как фольга. Ну, она даже не фольга, такие кирпичики. Вот, внутри свечки. Мы вчера с кумой зажигали. У нас был романтический вечер с кумой вдвоем. Сделали себе кофе, сели, разговаривали с ней при камине. Вот, вот такой гном красивый, мне очень понравился. Он такой большой. Кума говорит, я его на Новый год купила, так и дочка ей подарила, купила. И так и оставила его, такой гномик красивый. Он присаживается на ножки, можно его там больше сделать, можно меньше сделать. Вот, так что вот такая кума мастерица. Огоньки вот такие вот, особенно вот когда уже темно, да, выключаешь свет. Да, и она еще заказала на Алиэкспресс дрова, такие они электрические, включаются в сеть. Вот, и, ну, такое вот ощущение, что прям вот настоящий камин, и в камине горят дрова. Вот такой вот камин. Это Кира у меня там на улице играется. Так что кума у нас мастерица на все руки. Она у нас, я вам говорила, и ногтевой мастер, наращивает ресницы. Она закончила курсы подолога. У нее еще преимущество то, что она медик, она работает с диабетическими пятками, вот этими мозолями. Она показывала фото, какие люди приходят, вот с какими, то есть не какие люди, извините, с какими ногами приходят, да, и фотографии до и после, как она приводит ноги в порядок. Вот. Кстати, Наташа родилась в Германии, но судьба так сложилась, что она сейчас живет в Украине, ну, уже долгий период. Так что вот так. Для меня
Наташа – это близкий человек. Наша зрительница написала, что у вас золотая кума. Да, ребята, это человек, который, знаете, вот не только в радости тебя там поддерживает, но и когда тебе плохо. Я вам рассказывала, может, кто-то подписался недавно, не слышал этой истории, когда у меня были ужасные панические атаки, и мне там вкололи капельницу, потому что мне лечили сердце. Медики, да, они думали, что у меня сердцебиение, то есть у меня что-то с сердцем, аритмия. У меня просто были панические атаки, и мне нужно было успокоительные давать, они в вену колоть верапамил с диазолином. Ой, с диазолином, извините, я забыла, диазолин это от аллергии. Еще какой-то препарат мне сердечный в вену они вводили, вот, и сделали капельницу, и все, я просто попала в реанимацию. После реанимации месяц я пролежала дома, я также вам это рассказывала. На тот момент у меня уже мамы не было в живых. С первым мужем я была в разводе, то есть ко мне приходить было некому. И вот если бы не кума, да, Наташа, я бы вообще не знаю, как бы я была, потому что она приезжала, она мне привозила кушать, она меня кормила, я, то есть, не вставала с постели вообще. Я уже вам говорила, извините, в туалет ходила на миску, потому что я не могла подняться. У меня, я только поднималась, у меня сразу пульс подскакивал 200-220. И я постоянно вызывала скорую помощь. А в больницу меня уже брать не хотели, потому что скорая приезжала каждый день домой, они не знали, что со мной делать. То есть анализы все хорошие, в норме, щитовидка в норме, гормоны в норме, сердце в норме, и холтера вот эти все, а я подняться не могу, у меня каждый стук, каждый визг, у меня начинает барабанить сердце. Ну, я не буду повторяться, у меня есть эти видео, я все это рассказывала, и вот Наташа была со мной, ребята, а потом она меня повезла в центр сердца. Вот, опять же обследовать, потом Стражевска, и только в Стражевска женщина-профессор сказала, что, деточка, это у вас панические атаки. То есть меня проверили вновь и в центре сердца, и в Стражевска, сердце, анализы вновь, вот, все в норме. А я даже не слышала про эти панические атаки, поэтому этот период Наташа, тогда она еще не была моей кумой, вот, была все время рядышком со мной. Это еще при том, что у нее работа, при том, что у нее семья, 2 детей, и она каждый день приезжала ко мне. Вот так. Кира, ты уже погуляла? Заходи. Что такое? Жарко? Хочу на аттракцион. На аттракцион вечером. Тебя вчера как комары покусали. Сейчас очень жарко на улице вечером, Кирочка. Заходи в дом. Мне сегодня не жарко. Тебе не жарко? Кире не жарко, Кире лишь бы пойти на аттракцион. На батут попрыгать. Вчера ж ходили, она вновь ждет. Вот это она. Посмотрим, жара спадет, может вечером пойдем, так комары загрызают. Хотя у меня есть вот это, ребята, вот такая вот Гардекс от комаров и от мошки, она с ванилью, я вам говорила. И мы вчера пошли с кумой, и вроде бы, я еще говорю, кума, у вас здесь даже комаров нет, у меня как-то они кусали. Вот, и я уже увидела, когда Кира чесалась, я уже побрызгала, но было поздно, Киру они искусали. Вот, и мы вчера пришли домой, и мало того, что ее комары искусали, у нее на щечках, на ручках, на ножках пошли просто вот такого объема пятна. У меня кума говорит, кума, это и комариные укусы, но это еще и аллергия какая-то пошла, потому что Кира вчера выпросила у меня банку спрайта, баночная вот эта. Ну и мама по своей дурноте, да, вроде бы доброте, вот, купила ей спрайт, ей такое вообще нельзя, уже у нас такое наблюдалось после фанты.
Вот, и мы вчера с кумой, да, Наташи таблетки цитрин, а я брала из дому. Я вам говорила, что я полностью взяла медикаменты, и я взяла вот такой вот Алерон. Это также против аллергии, 5 миллиграмм, это уже 6 лет ребенку давать таблетку. И Кира вчера приняла вот этот Алерон, и буквально минут через 20 она, во-первых, перестала чесаться, и у нее начала сходить вот эта краснота, потому что щечки были прям бордовые. Она: мама, у меня все чешется. Ну, то есть, конечно, Киру вчера посыпала. Я думаю, что от спрайта, потому что она ничего такого не кушала. Кушали мы там спагетти, черешни она 2 штучки съела и не захотела, хотя ж дома в Киеве она их ела, все было нормально. Клубники вчера она не ела, вот, не кушала. Не знаю, от чего ее так посыпала. Я и фенистилом ее мазали, потому что очень чесались вот эти комариные укусы. Но одним словом, вот так мы вчера сходили, ребята, погулять вечером. Ну, прогулялись хорошо, но вот потом пришли, и с Кирой вот так получилось. То взяла наушники, взяла очки. Сегодня сходила там в магазин недалеко, возле Кумы, рядышком магазинчик. Мне надо было купить подсолнечное масло. И там продавались круассаны. Я у продавца спрашиваю, с чем круассан. Она: там на коробке написано. Я, ребята, смотрю, не вижу, с чем. Я говорю: извините, я говорю, я без очков не вижу. Она тогда почитала мне там с абрикосом круассаны. Вот так. Зрение вообще упало. Я не знаю, как я буду вот это сдавать сейчас на вождение. Но я вижу, далеко я вижу. Я не вижу вот читать. Ну вот еще вот такие буквы. Это вчера я журнал купила, просто что-то в дорогу почитать. Вот такие я, да, вижу без очков. А уже вот в журнале именно вот такие вот буквы без очков я уже не прочитаю. Не знаю, что с этим зрением делать. Может, какую-то лазерную коррекцию. То есть оно падает и падает. Мне Андрей кричит, что это у тебя от телефонов, ты постоянно в телефоне. А мне кажется, что это стрессы вот эти. Так. Да, ребята, мы пришли к Куме-маме. Посмотрите, какая красота. Вы видите, какие цветы. Посмотрите на розы. Посмотрите. Это вообще у меня Кира нюхает, смотрите. Мне вкусно пахнет. Вкусно пахнет, да? Класс. Ну, я думала, розы кушать можно. И там какая красота. И клематис. Смотрите, какой. Да бабушка все садит сама. Такой порядочек. И колодец. Видите, какой? Вот такой вот колодец. Ребята. И он еще розы. И персик. Красота какая. Видишь? Кирочка, какие персики, видишь? Это мы вышли, вечерняя прогулка, сходили к бабушке, к маме Наташи. Смотрите, как красиво, сколько насажено цветов, ребята. Просто красота. Елочки. Смотрите. Городок просто прелесть. Видите? Сейчас жара спала вообще. На улице просто класс. Это, ребята, медучилище. Здесь детки учатся, ну, детки, студенты. Вот. И сразу возле медучилища, видите, поликлиника. То есть, чем удобно, что студентов сразу водят практиковать в больницу, да, там в травматологию, в хирургию, патологоанатомы, вот это. Это медучилище. Поликлиника, ребята. Здесь, наверное, аптека и поликлиника. Видите?
Устали, девочки мои. Да? Устали мои девочки. Весь город в розах. Вот мы идем, и очень много роз. Где ты на качелях хочешь покататься? Ну иди покатайся, пока ты будешь снимать. Це така капличка, церквушечка. Бачите? І сколько роз вот. Так же. Дуже красиво, да. Красота просто. Багато зелені, багато цветов. Привет. Привет. Нет, давай держись обома ручками. Церковная лавка. Закрыто уже, поздно, все закрыто. Здесь, конечно, одно, что магазины закрываются рано. Ну как рано? Кто в 7, кто в 8 часов. Так. Фора работает. А фора работает, кума, до скольких фора? До 10? До 10 или до 11? До 11, да. Ну такое АТБ, вот это такие магазинчики раньше закрываются. Шикарный да, букет. И букет. Я иду вперед. Просто краса. Краса. И белые какие. Розочки. Видите, здесь и мультяшные герои, кот в сапогах. Красивый такой стоит. Там крокодил Гена. И дядька попал в кадр. Это мы входим в парк, ребята. Идем к батутам. Кира уже побежала. Да, городок зеленый очень. И квиточки, и розочки, и ялиночки. Так прогони. Давай, прогоняй комарика. Давай. Вот смотри, уже комары. Та сейчас будем это. Киру мы побрызгали, сейчас будем самі бризгатися. Мама, квіточку. Дякую тобі, моє сонечко. Дякую. Ти їх ще сорвала. Видите, здесь вот также такие вот дорожки, аллейки. Пошли по дорожке. Да, все, вот пошли, Кирочка, обойдем. Вот так выйдем. Раньше здесь был просто вот, ну, парк, хащи, то есть как бы ходить, ну, знаете, так, стрёмно, да, было, потому что везде деревья, то есть, ну, не было вот этих дорожек. А сейчас вот сделали вот такую красоту, скамейки, то есть можно молодежи прийти отдохнуть, посидеть. Ну, хорошо, хорошо. Ай, это колючее. Так это крапива, ты смотри, что ты в руки берешь. Кира, это крапива. Ничего, она полезна. Колючая. Колючая. Это да. первый раз она крапиву в руки взяла. Колючая. Вновь идем к батутам. Говорю, Кира, тебя так вчера комары покусали. Говорю, давай не будем. Прошлись, думаю, и будем дома. Мама, нет, ты мне обещала, я хочу на батут. Я только на батуте попрыгаю, и все, и мы сразу идем домой. Я не знаю, от чего вчера пошла такая аллергия, ребята. Это просто у нее вот эти все щечки, вот здесь, все бордовое, пятнами, все пошло. И на спинке, и на животике, и везде. А печет, печет. Обожалась крапива и печет. Она думала просто травка и... Надо крапива, доця. Она сейчас, она полезная, зайка. Сейчас она пройдет. Хотя бы у нее еще не было аллергии на крапиву эту. Будет у нее аллергия на крапиву. Потому что это впервые, Анна. Да я уже, знаешь, не знаю. Все, ничего страшного. Кровь погоняли, все. Побежали от комаров, побежали.
Крестная у нас прелесть. И сказки на ночь рассказывает. И день бегает с малой. Видите, крапивы сколько. Она взяла ручкой, думала трава. Вот. И там ей сегодня жарила вот эти... не туда, да, возвращаемся. И эти такие вот как чипсики. Но Кира не ела. Я ей не давала, потому что, думаю, жареная. Вот. И крестная замечательная. Я, кстати, не такая, ребята. Я также крестная, но не такая. Мне стыдно. Но. У меня вот одна крестная была, ну как хорошая. Все хорошие люди по-своему, да, но она, то есть, уделяла мне внимание, там все. Вторая крестная, я ее почти не видела. Так что нам, Кирочке, повезло. Просто я считаю, что нужно брать в кумовья тех людей, с которыми ты общаешься, дружишь. Потому что вот я крестила девочку, мне было тогда 18 лет. И первую девочку, кстати, крестила. Говорили, что мне потом уже сказали, что нельзя. Ну, не знаю почему, какие там приметы. И мне просто позвонил вот, ну, кум уже мой, да. Я его знала поскольку. То есть я знала маму его. Здоровалась с мамой, моя мама знала его маму. И он просто у меня спросил: а ты будешь кумой? Я маме своей говорю, ну я сама еще тогда, знаете, ребенок 18 лет. Говорю, а мама говорит, нельзя отказываться от креста. И я вот покрестила девочку, и я ее уже не видела. Но вот мне уже за 40, да, и 18 покрестила. И вот сколько, я даже не знаю, где она. То есть я считаю, что вот так брать в кумовья людей, которых ты почти не знаешь, и, ну, это мое мнение, что не нужно. Все, доходим. Все, дорогие наши зрители, я уже в пижамке вот стою. Покупалась, Кирочку покупала. Всех вас, как всегда, обнимаю. Желаю тихой, спокойной ночи. До новых видео. Всем пока-пока.